У меня на машине возникла такая проблема. При трогании издается стук металлический. То есть, когда трогаешься и опускаешь газ, когда морда машины поднимается, опускается, стук происходит. Нашел информацию, то, что это может быть внутренний шрус. Вот что интересно, на ютубе начал набирать стук шруса. И вот меня всегда смешили видео. Такие молчаливые драчуны стоят и вот так дрочат, вот этот привод дрочат, вот так стоят. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. И все, и молчат, блин, как будто немые. Ой, я надрачиваю привод. О, вот стук, вот. И никакого решения этой проблемы я не увидел. В итоге разобрал колесо, снял, все, вытащил внешний, наружный шрус. Сейчас вот доберемся до него. Здесь я только уберу сальник, сам трипоид останется там. Я уж надеюсь, что ничего туда не вытечет. Конечно, я его первый раз разбираю, я не знаю, там как-то что будет происходить, но я так думаю, что вот эта часть останется в коробке, а вот это я могу с трипоидом вынуть и посмотреть, какое состояние. Планирую просто набить смазки, а потом, может, в дальнейшем поменяю. Так, короче, я снял. И вот, что интересно, я же думал, что трипоид каким-то образом там болтается, но почему-то у меня болтается вот эта вот часть. Если, ребят, вы знаете, что это такое, почему она может болтаться внутри, напишите, пожалуйста. Потому что я знаю, что эта часть должна жестко сидеть. Но она, видите, она по разным осям болтается. Ну и так тем более. Вот что внутри тут. Похоже на вагину. Так вот, в итоге разобрал. Помучился я вот с этим колечком. Оно не сразу поддалось. Да хрен с ним. Так, ну что, смазка какая-то. Зеленая жижа. Поменяю, почему бы нет. Ну вот этот трипоид. Блин, я, конечно, не знаю степень износа трипоидов, но вроде с виду как бы и неплохая штука. Но все равно. Пробег 110 тысяч. Думаю, хуже не будет, если новую смазку сюда забить. С этой стороны что-то неохотно, мне лень. А вот это внутренний шрус, я думаю, нужно будет сделать. Поменять бы пыльник, но, блин, пыльника нету. Такой износ. Потресканный. Да, поменять бы, конечно. Ладно, посмотрим.